передача голоса была наверх. Вот он. А ну, что там? Это нам бросила. Что там? Что? Хорошо. Щи. Молодец, хорошо. Голос? Ай, хорошо. Хорошо, молодец. Первый раз. Где-то что-то тут должно быть. Собака молодая, не разбирается еще. Телька, ищи. Ищи, метель. Ищи. А, есть белка. Вот на вот этом есть белка. Сейчас она на другой стороне. Вот она. Ой, вот она. Хорошо. Давай, метель. Ищи. Метель, дай. Голос. Голос. Метель, голос. Ай, хорошо, молодец. Ну, первый контакт, можно сказать. Хорошо, молодец.